Глядя на лица этих молодых людей, вряд ли можно заподозрить их в чем-то криминальном. Однако внешность, говорят оперативники, бывает обманчива. Максим Головацких и Юрий Мажнов – главные обвиняемые в нашумевшем деле каннибалов из Купчино. Двое молодых людей убили несовершеннолетнюю жительницу Кировского района, затем расчленив ее тело. Замести следы преступники решили, мягко говоря, неординарным способом. Они попытались съесть свою жертву. То, что осталось, спрятали в ближайших мусорных баках. Первое, что я хочу сказать, это не верьте в то, что говорят в прессе и в общественности. Спасибо. No dia 19 de janeiro de 2009, crime macabro acontece em São Petersburgo, na Rússia, dando início então a uma investigação severa que conclui que 2 jovens teriam desmembrado o cadáver de uma jovem, cozinhado no forno com batatas e, além de consumirem a carne, ainda teriam servido a uma amiga. Porém, há muito mais do que se sabe sobre o caso de hoje. Eu sou Gabriel Cesário e no vídeo de hoje do Véu do Desconhecido iremos falar sobre o famoso caso de Karina Budushian, a menina que teria sido supostamente devorada com batatas por Maxim Glavatsky e Yuri Mojnov. Karina Budushian era uma jovem de 16 anos que morava e estudava em uma escola de São Petersburgo. Ela era conhecida por ser uma aluna exemplar, sempre com notas boas e muito elogiada pelos professores de onde estudava. No seu tempo livre, Karina trabalhava distribuindo cartazes e folhetos pelas ruas da cidade, onde tinha contato com uma grande variedade de pessoas e grupos. Por volta de 2008, Karina acaba se identificando com um grupo que estava sempre presente pelas ruas e praças de São Petersburgo e chamava sua atenção pelo estilo único que tinha como característica a maquiagem pesada, roupas pretas e um estilo musical pesado para os padrões russos da época. O grupo era nomeado pela mídia como subcultura gótica. No outono do mesmo ano, a garota vai a um show de um grupo gótico em um clube local e acaba conhecendo Maxim Glavatsky, que na época tinha 19 anos e era vocalista de uma banda. Maxim, na época, já tinha em sua ficha criminal alguns registros de ameaça de morte e crueldade animal. E com a observação de que, inclusive, o jovem já teria passado por tratamento psicológico involuntário em um hospital psiquiátrico chamado Skiervatsova Stepanova, onde foi diagnosticado com um distúrbio mental não divulgado. Maxim era conhecido entre todos da cena gótica de São Petersburgo como Cherry, devido ao seu visual chocante e seu carisma que todos afirmavam ter. O jovem era extremamente popular entre as garotas devido à sua personalidade e aparência única, que o ajudava a angariar muitas fãs para sua banda que tocava semanalmente na cidade. Maxim, junto de seu amigo Yuri Mojnov, alugam um apartamento em uma avenida bastante movimentada na cidade de São Petersburgo para que pudessem ficar mais próximos da cena gótica que era fortíssima na região. Yuri Mojnov era natural de Kronstadt, na Rússia, e também já possuía uma ficha criminal com uma condenação no ano de 2005 por roubo, onde acabou cumprindo em liberdade condicional por 3 anos. Karina, após assistir a um show da banda de Maxim, acaba se tornando grande fã de sua música e ficando encantada pelo simpático vocalista que aparentava ser muito gentil, não só pela forma como cantava, como também pela forma que tratava os fãs e amigos. Em 19 de janeiro de 2009, Karina chega da escola e vai para seu trabalho entregar panfletos como em um dia qualquer. Porém, à noite, após seu expediente, liga para sua mãe e pede para passar a noite na casa de uma amiga para fazerem um dever de casa. Devido ao histórico escolar excepcional de Karina, sua mãe não vê nenhum problema e acaba decidindo deixar que a jovem fosse à casa da amiga para fazer o trabalho que considerava importante para a escola, com a condição de que Karina retornasse logo pela manhã do dia seguinte. Porém, no dia seguinte, Karina não volta para casa como havia prometido. Na noite do dia 19 de janeiro de 2009, alguma coisa muito macabra havia acontecido e impedido que Karina voltasse para casa no dia seguinte. Segundo a investigação, Karina sai de seu trabalho e segue para o apartamento de Maxim Glavatsky, onde estava acontecendo uma espécie de festa exclusiva para amigos e conhecidos, regada de muitas bebidas. Maxim teria conversado com Karina pelo telefone e permitido que a garota fosse à festa com a condição de levar algumas bebidas. Ao chegar no apartamento, Karina se encontra com Maxim Glavatsky, Yuri Mojnov, Ekaterina Zinovieva, que era a proprietária do imóvel, e mais 2 amigos que já estavam de saída. Segundo o relatório da polícia,
Maxim teria pedido permissão a Ekaterina para matar Karina no apartamento dela aquela noite. Porém, Ekaterina negou e pouco tempo depois saiu para uma lan house. O amigo de Karina resolve ir embora às 10 da noite e chama Karina para ir embora também. Mas a garota se recusa e diz querer ficar um pouco mais para se divertir. Pouco tempo depois, Ekaterina volta da lan house e vai direto para seu quarto dormir um pouco, deixando Karina sozinha com Maxim e Yuri. Aproximadamente às 11 horas da noite, Karina decide ir ao banheiro tomar banho junto com Maxim, enquanto Yuri jogava no computador. Depois de alguns minutos, Maxim dá um sinal para Yuri, espirrando 3 vezes, e o jovem vai diretamente para o banheiro. Maxim e Yuri então acabam afogando Karina na banheira até a morte. Os dois então começam a pensar em uma forma de se livrarem do corpo para que não fossem descobertos. Ekaterina acorda com o barulho e vai em direção ao banheiro, onde é barrada no meio do caminho por Yuri, que diz para ela não entrar no banheiro e voltar para a cama. Então Ekaterina acaba voltando para a cama e dormindo novamente sem saber de nada do que estava acontecendo. A decisão que Maxim e Yuri tomariam para esconder o corpo de Karina naquela noite entraria para a história da Rússia pela bizarrice e crueldade. Os dois decidem cortar o corpo da jovem Karina em pedaços para jogar no lixo junto de seus pertences. Porém, algo ainda mais sombrio está descrito nos relatórios da polícia. Segundo os relatórios, os dois teriam supostamente comido partes do corpo da jovem cozidos com batatas e servido a Ekaterina na manhã do dia seguinte, na qual a jovem teria comido sem saber que a carne teria sido tirada dos restos mortais de Karina. Após o desaparecimento de Karina, a mãe da garota foi até a delegacia onde denunciou que a garota não havia voltado para casa na noite anterior e que não havia nenhum sinal da garota. A polícia inicia uma investigação onde, após 2 semanas de buscas, os restos mortais de Karina são encontrados em uma lixeira próxima ao apartamento de Ekaterina, na qual Maxim e Yuri estavam morando. Их сложили в этот чемодан и вынесли на помойку. Несли по очереди, да? Останки девушки-людоеда выбрасывали по пути. Последний пакет милиционеры нашли в нескольких километрах от места убийства. Максим открыл чемодан, я достал тут 2 пакета и забросил в контейнер. В пакетах находились внутренние. A polícia então faz a ligação entre os suspeitos e a vítima e chegam na conclusão de que realmente os dois teriam sido os responsáveis pela morte da jovem. O caso então acaba se tornando notícia internacional devido aos seus desdobramentos sombrios e em pouco tempo não se falava em nada mais além disso na TV local, onde a mídia julgava com garras e dentes a subcultura gótica e culpava a todos pelo que havia ocorrido com Karina. Segundo os relatórios policiais, Maxim Glavatsky e Yuri Majnov confessaram o crime justificando a terrível atitude dizendo: "Estávamos com fome e bêbados, por isso cometemos o crime." Porém, o caso de Karina Budushian não termina aqui, pois em 2010, no julgamento do caso, que teria sido adiado no final de 2009, depois de um promotor ter passado mal após ver as fotos dos restos mortais de Karina, vários sinais de uma possível nova versão dos fatos é apresentada pelos acusados. Segundo Maxim Glavatsky e Yuri Majnov, a polícia teria os obrigado sob tortura a assinar uma confissão assim que foram detidos, sem que pudessem antes ler o que havia sido incluída pelas autoridades. E devido a esse fator, a polícia teria gerado propositalmente a falsa informação sobre canibalismo e a motivação do crime, que até então parecia ser crueldade pura, gratuita e sem justificativa. Porém, a palavra dos acusados não teve peso algum diante dos relatórios policiais e os dois acabaram sendo condenados a 19 anos de prisão sem direito ao condicional por homicídio e profanação de cadáver. 9 anos após o caso, em 2018, um documentário independente intitulado Caso Cherry, da diretora Bajenova, é lançado, onde apresenta uma visão completamente diferente do caso, mostrando o lado que Maxim queria que todos soubessem sobre o que supostamente teria acontecido de verdade na noite do dia 19 de janeiro de 2009. Bajenova acaba entrando em contato com o próprio Maxim enquanto o mesmo estava preso no ano de 2017 e pede sua autorização para fazer um documentário sobre o caso, no qual inclusive seu irmão também participa como entrevistado. Не поверил, вообще долго вообще не хотел даже ничего слышать об этом, если честно, не хотел. Вот. Ну, вот, наверное, уже до того самого момента, пока я в первый раз с Максимом не встретился, я вообще не хотел ничего об этом знать.
с ним разговаривали, так вот между нами перегородка была. Вот. Ну, вот после того, как уже поговорил я с ним, ему я поверил. Я слышал то, что он говорит, во-первых, я смотрел на него, я видел в глаза. Ну вот, и тогда я понял, что как бы буду стараться хотя бы, поддерживать его. Ao ser questionado sobre o que realmente teria acontecido na noite do crime, Maxim diz não ser totalmente inocente. Porém, relata que nada do que aconteceu foi divulgado e julgado como deveria, dando detalhes surpreendentes da fatídica noite. Я тебя только предупреждаю, что я не святой. В общем, Юру мне за пару месяцев до этого поцеловала знакомая, которая была на моем концерте, пусть тобой потусит. Карину я до этого вечера видел 2 раза. Первый раз она на концерте ко мне подкатила с подружкой, а второй раз к нам домой пришла. В тот день мы устраивали очередную тусу в той квартире. Позвонила Карина, упросилась с подружкой вместе к нам зайти. Так что дуру я ей сказал, пусть приходят, если не могло. Уже после того, как они пришли, народ начал расходиться по домам. Я напился, подремал, очнулся. А тут она на мне сидит. Говорит, мол, люблю, все дела. Я подумал переспать с ней. Что мне стоило? Я со всеми спал. Пошли с ней в ванную. Там она разделась, все на меня посмотрел и передумал. В смысле передумал? Думал. Я человек прямой, как я и сказал. Ты не обессудь, но что-то не нравится мне тебе. Она обиделась. Напилась уже сильно и начала громко. Юра все это услышал и прибежал. Кричит ей, что ты орешь. За волосы ее схватил и под воду головой. А там просто хрущевка, стены тонкие. Соседи к нам и так милицию уже 100 раз вызывали. Я и сам разозлился. Я же теперь и импотент, и пидорас, и не препятствовал вообще. Он ее отпускает, она выныривает и снова орет. Меня эта картина застала, я решил на балкон покурить. Катя там тоже уже прилетела в эту ванну. Короче, пока все это продолжалось, она каким-то образом засоединилась. То ли он там ее передержал, то ли как. Катя с Юрой ко мне прибежали на балкон ошарашенные. Тут уже накосячил я. Вместо того, чтобы откачивать, подумал, что теперь нам точно пиздец. Все, похуй виновата. Спальный район, мы без машины, квартира полупустая. Подождали около часа. И дальше ты сама знаешь, что было. Я только один вопрос тебе задам. Тебе жалко Карину? Жалко — это неправильное слово. Это ужасно, то, что произошло. Bagenova, inclusive, questiona de forma muito precisa alguns pontos da investigação que parecem conter vários furos e pontas soltas, como, por exemplo, a motivação do crime e a falta de evidências sobre canibalismo. Я хочу обратить внимание на первые показания свидетеля Кати Зиновьева. Они самые ранние в этом деле, самое первое, что я здесь прочла. Около 12 ночи она проснулась. В квартире не было света, но горел экран монитора компьютера. Она встала и пошла в сторону ванной. В этот момент Юра Мажнов выбежал оттуда и завел ее обратно в комнату. Мажнов сказал, что Карина мертва. И ключевое слово здесь «мертва», потому что в следующих показаниях Катя Зиновьева изменяет его на «убили». В первых показаниях Зиновьевой нет и истории о том, как они якобы просили у нее разрешения на убийство, в котором она им отказала. Эта история возникает в ее показаниях спустя целый год, то есть сначала показания Зиновьевой невнятные. Мертва – это не значит убили. Мертва не значит, что убили вдвоем. Но спустя месяцы ее показания становятся все более жуткими, добавляются новые подробности, о которых Зиновьева якобы вспоминает,
И каждый раз Зиновьева подтверждает сказанное ранее, несмотря на то, что ее показания противоречат друг другу. Самое главное, она действительно не видела, что произошло. На что еще я обратила внимание в официальной версии следствия? Мне очень понравился условный сигнал Тричиха. Двум 18-летним готам не пришло в голову придумать никакой другой условный сигнал. Вы попробуйте специально вообще 3 раза чихнуть. Это достаточно проблематично. И этот условный сигнал – это один из самых неудобных сигналов, которые вообще можно было придумать. Это звучит так же нелепо, как выпрашивание разрешения у свидетеля на убийство. Что будет, если мы это просто уберем? Тогда преступление перестанет быть ранее спланированным. По российским законам любое групповое убийство должно быть спланировано заранее. А Тричиха вместе с разрешением у третьего лица на убийство – это прямое подтверждение спланированности. Совсем неудивительно, что в первых показаниях Зиновьевой нет ни слова ни об этом, ни о том, потому что ничего этого не было. Единственное, на что могло опираться обвинение, это показания свидетеля, потому что вещественными доказательствами оно не располагало. Фактически здесь не написано, от чего умерла Карина. Не доказано, кто именно и как Карину убил. Единственное, что я могу сказать точно, это то, что на теле не было ни единого предсмертного повреждения. А это значит, что никто ее не держал за руки и голову, как выходит из признательных показаний. Потому что если бы ее держали при том сопротивлении, которое она оказывала, то остались бы гематомы. И это не моя выдумка, это вырезка из речи адвоката на суде. Подруга Карины уходила из квартиры последней. Она звала Карину с собой, но та не пошла. Затем она позвонила Карине в 23:07. Та сказала, что у нее все хорошо и что она собирается остаться ночевать у какой-то подруги Юли. То же самое Карина сказала и своей маме по телефону примерно в это же время. Это подтверждается и показаниями Зиновьевой, из которых следует, что Карина просила ее представиться Юлей по телефону для мамы, чтобы та разрешила ей переночевать. Трудно себе представить таких преступников, собирающихся убить человека, о местонахождении которого знает подруга, знакомая с родителями потенциальной жертвы. Свидетель, у которого просили разрешения на это убийство, и он отказал, и они все равно совершают преступление. Затем отпускают этого свидетеля на работу, а на следующий день угощают его мясом потенциальной жертвы. Кто вообще так планирует убийство? В первых показаниях людоедство, как ни странно, вообще не затрагивается. Впервые оно появляется в показаниях Максима Гловацких от 2 февраля на 3-й день допросов. Что касается конкретной части тела, якобы употребленной в пищу, то дословно она называется там просто «мясо трупа». Достаточно невнятная формулировка, когда речь идет о таких серьезных вещах. Нижняя часть ног – это единственная часть тела, которая не была найдена оперативниками. Здесь нет ничего, что фактически доказывало бы акт каннибализма, а только один путанный бред. Так на каком основании СМИ и даже Википедия на протяжении стольких лет пишут готы-людоеды? У многих других преступников, обвиненных в этом, есть в делах подтверждающие улики. Части тела в морозильнике, фотографии, видеосъемки, дневники или что-то еще, но далеко не обо всех пишут так много. Почему? Может быть, потому что они не готы? Yuri Majnov, ao ser contatado por Bagenova na época, negou a versão de Maxim sobre ter sido responsável por afogar Karina da banheira. Porém, negou as acusações de canibalismo e ainda reforçou que a carne que comeram e serviram a Ekaterina foi comprada por ele mesmo no dia seguinte do assassinato em uma mercearia próxima ao apartamento. Ele diz ter ajudado Maxim a cortar o corpo de Karina, mas depois que cortaram, teriam descartado todos os restos à noite nas lixeiras próximas ao prédio. 31-го нас забрали, 31-го, конечно, Максима забрали из дома 31 января. Я долго не соглашался, а потом вот, поскольку в 12:55, если не ошибаюсь, был акт о задержании Хасана, хотя забрали из дома меня в 7 утра. Вот я его ярко сейчас красочно помню, когда я уже сказал, я был на столе сидят, наручники за спиной были затянуты. Я говорю, ребята, хватит, действительно хватит, я уже не могу, я уже устал. Давайте сейчас развернусь лицом к двери, и просто в голову зайдешь, молитесь, и все. И что мне ответили, если еще раз такое подумаешь даже, мы тебе обе ноги прострелим. Ты останешься инвалидом. Ну, настолько на самом деле они меня тогда замучили, просто замучили.
No documentário, Bagenova destaca que a subcultura dos góticos, na época, foi extremamente julgada e condenada pelo que ocorreu, e que todos já tinham um certo preconceito com a aparência e cultura dos jovens antes mesmo do acontecimento, destacando que, para a polícia, os góticos já eram considerados marginais muito antes do caso. Владимир Александрович, вот некоторое время назад спецслужбы предупреждали об опасности молодежных неформальных объединений, в том числе речь шла и о готах на первом месте. Выходит, что это предупреждение все пропустили мимо ушей? Maxim, que já estava preso há cerca de 8 anos, quando o documentário foi gravado, estava retornando às suas atividades, sendo concedido o direito de trabalhar dentro da prisão e, no tempo livre, compor e se apresentar para outros detentos como forma de reinserção social. Porém, pouco tempo antes de ser entrevistado pela diretora, Maxim acaba deixando uma mensagem enigmática e no dia 31 de março de 2017 comete suicídio em sua cela. В смысле, как это не будет? Ну, в общем, занятие закончено. Руны так выпали. Так, подожди. Какие руны? Ну, кинь еще раз, выпадут по-другому. Руны кидают только один раз. Тебе угрожают, что ли, там? Или что происходит? Ко мне не угрожает. Я сам. Как сам? Простой способ повешения. Мне самому очень жаль, прости меня. Я не мог туда звонить. Если ты все-таки будешь что-то снимать... Я не буду снимать без тебя. Расскажи обо мне правду. Ты сам о себе расскажешь правду. Я приеду, запишу интервью, и ты расскажешь все, что захочешь. Вот, ты смеешься над рунами. Но это я и есть. Я вот такой, Таня. Верю в деревяшки. Когда моя душа переродится, я постараюсь все вспомнить, и мы с тобой обязательно встретимся. А пока обязательно езжай на берег Невы. Я там буду. Берег Невы, Жорский край и сосны. Там буду я, настоящий. Таня нас сейчас разъединят, и я постараюсь собрать тебя еще раз. Um detento que conviveu com Maxim diz que ele havia o ensinado a fazer um nó há poucos dias antes do ocorrido, porém não suspeitou que Maxim tentaria suicídio, já que o jovem usava constantemente pedaços de corda em seus artesanatos. Ao final de todo esse caso, a dúvida ainda permanece sob a ótica moral, pois o crime bárbaro realmente aconteceu e os acusados em todas as versões entraram em consenso sobre o desmembramento de Karina para que seu corpo nunca fosse encontrado. Porém, o fator canibalismo para a sociedade como um todo é algo que traz muito peso a um caso como esse. E por fim, nunca saberemos se houve realmente canibalismo, se a polícia foi imparcial ao investigar o caso, ou até mesmo se o crime foi realmente um acidente como conta Maxim, ou um crime extremamente cruel e macabro que a história jamais poderá ser apagada.